Финансирование на Изюмский район в этом году беспрецедентно. Особенно оно пошло в дороге. И это та инициатива президента, которая была поддержана и правительством, и Верховной Радой. И на сегодня каждая область имеет возможность построить новые дороги. Начали это с очень серьезных, запущенных дорог, в том числе и Изюма, города Изюма и Изюмской, Изюмского района. Поэтому здесь нужно предметно подойти качественно делать, ответственно контролировать, ну, для того, чтобы дороги были правильные, хорошие да, и... Да. и новые. Да, новые. Да, спасибо вам большое от громады за ваше участие. Мы да. очень довольны временом, потому что наша громада, от ее лица я хочу вам благодарность. Спасибо да, вам работайте большое. Работайте на громаде. Вас люди выбирали, поэтому. Спасибо, Иван, Спасибо. что вы такой жаркий день нашли. Спасибо время. вам, Максим. в следующий раз берите с собой тех, кто не запланировал. До встречи. Хорошо. Ну и друзьям знакомым говорите, что мы вас не бросим. Мы настаиваем. Видите, нас услышало и государство, потому что 200 миллионов гривен было выделено не только на эту дорогу, которая уже есть, а дополнительно Чаубин, Изюм и Славянск. Это будет единая дорога аж до Славянска. Она будет литой, европейской, красивой, прочной, новой которые будете вы есть. Спасибо. Ну, спасибо. спасибо. Приезжайте. Приезжайте. Приезжайте к нам почаще. Да, Обязательно да. буду. Сейчас поедем в Боровской район. На прошлой неделе были, конечно, там Золочеве, Богодухове, в Красном пути. Поэтому без, безусловно будем приезжать, однозначно не будем забывать, будем работать и будем Мы вам да, да. А я вам благодарна за то, что у вас есть спасибо. желание вам. работать, есть. желание развиваться и желание двигаться вперед.